Короче, вопрос по стучащей подвеске. На ямках был небольшой стук с левой стороны. Шаровая была проверена, втулки стабилизатора были проверены, рулевой наконечник там был проверен. Здесь тоже все нормально. Все нормально, ничего не болтается, не стучит, не дергается. Стал осматривать подрамник, и был обнаружен небольшой зазор между корпусом и самим сайлентблоком. Короче, открутил винт, сайлентблок, металлическая втулка, она внутри просто проворачивается. Короче, все. Сайлентблоку пришел капец. Надо менять сайлентблок подрамника, а лучше их 2 штуки сразу, или все 4. Ну вот, поездка в магазин, закупка сайлентблока и высверливание, запрессовка, и все будет отлично.